Друзья, добрый вечер. Я все-таки решила с вами выйти на связь, как говорится, чтобы вы меня видели. Утром, как правда, у меня еще был немного болезненный вид. Сейчас я чувствую себя намного лучше. Ну, не скажу, что совсем все прошло, но намного лучше, альхамдулилла. Друзья, как ваши дела? Как ваше у всех здоровье? Я надеюсь, вы мне ответите, потому что мне даже неудобно не спрашивать вас, как у вас дела, как ваше здоровье. Ради Бога, не болейте, берегите себя. И вы знаете, мы вроде бы все это знаем, но пока не столкнемся с такой серьезной болезнью, мы не понимаем, что такое счастье в жизни все-таки. Это здоровье, личное здоровье и здоровье твоих близких. Главнее этого все-таки ничего никогда в жизни не будет. Мы поехали в больницу, уже приехали. У меня на 2 часа было назначено, но, к сожалению, нам пришлось подождать еще. Где-то в 3 часа только пошла на прием к врачу, к хирургу, сосудистому хирургу, который делал мне УЗИ сосудов. И вы знаете, альхамдулилла, тоже хорошо, что он, как бы сказать, сосуды у меня такие же, как были 2 года тому назад. Это тоже очень меня обрадовало, как мой сын тоже говорит. Я говорю, и не лучше, и не хуже. Он говорит, что лучше наши сосуды, твои сосуды не будет, мы знаем, а то, что не хуже, говорит, это уже хорошо. И врач мне тоже сказала, что это уже хорошо, что у вас нет изменений в худшую сторону. Ну вот почему такое состояние у меня сейчас, я не понимаю, хотя тоже и врач сказала, что не очень-то прям вот, чтобы вот прям серьезно как-то вообще, чтобы плохой был кровоток, такого вроде бы нет, но, видимо, скорее всего, у меня более-менее загустилась кровь, просто я не сказала врачу, что я не пила таблетки, которые мне нужно было пить, чтобы разжижить мою кровь. Вот так вот, друзья. И задержались мы, потому что вот ждали час до того, что мне сделают УЗИ, потом УЗИ, потом мне надо было поставить капельницы и уколы, и я уже там же в платной поликлинике сделала тоже эти же процедуры, а под капельницей лежать долго, капают очень медленно. И мы вот приехали, темнее час рано, в 5 часу я вышла из больницы, уже было темно. Дочка уехала к себе. Я приехала, сестра была дома уже у меня, она разогревала нам ужин, короче, мы уже поужинали, у меня накопилось много молока, просепарировала молоко, друзья, я потихонечку прихожу к своим обязанностям, как бы, и вот, не знаю, как даже странно снимать сейчас и говорить, не знаю, о чем снимать, не знаю, что показывать, еще немножко не пришла в себя, если честно. Еще в ушах шум. Не знаю, кто-нибудь болел такой болезнью, как я или нет, он поймет, а кто не болел, говори, не говори, все равно будет непонятно, пока это все на себе не испытаешь. Вот. Перед тем, как заболеть, вы, может, помните, не помните, я была на рынке, купила зеленые помидоры, купила красные помидоры, купила фейхоа, купила болгарку, горький. Знаете, красные помидоры немного подпортились. Я их сейчас перебрала, помыла. Сейчас не видно камеру, я опущу, потом вы увидите. Красные помидоры я тогда покупала, хотела сделать немного кетчуп на зиму. И хотела заморозить помидоры для пиццы и для разных запеканок. Потому что я этим всегда занимаюсь, делаю часто пиццы, делаю часто запеканки. И мне нужны бывают и помидоры, и также мне нужен бывает кетчуп, чтобы его не покупать, я его делаю дома. Так, ну вот, помидоров много отобрала, осталось мало, но я решила все-таки немножко сделаю и это, и то, не знаю, а там уже как получится. Все равно, друзья, на все не напасешься, как говорится, на всю жизнь не надышишься, и также, всего не напасешься. Значит, так суждено было, что и не смогу сделать, и что испортится, делать нечего. Я благодарна Аллаху, что Он вернул меня снова к жизни, как говорится, что я могу
что-то делать, что я могу быть полезной, что я могу помогать своим детям. Алхамдулиллах. И все-таки, друзья, очень хорошо, что есть у меня дети, что могут меня поддержать. И если бы не они, то я бы не знаю, что бы со мной было. Ну, наверное, для этого нам Аллах и дает детей. И нас, детям, чтобы мы друг другу помогали, чтобы мы участвовали в нашей жизни. Дети мои, ну это, конечно, неудобно говорить, что, но все-таки я скажу. Мальчики беспокоились очень сильно, звонили буквально в день по 10 раз, и сейчас звонят. Девочки тем более. Просто девочки разрывались между тем, что я им не давала приезжать сюда, потому что я не знала, вирус у нас или не вирус у нас, что у нас. И поэтому мне не хотелось еще и чтобы они болели. А так бы, конечно, девочки бы сразу прибежали. Но если бы были поблизости, конечно, и мальчики. Но ничего, алхамдулиллах, все уже хорошо, не будем о плохом. Все, я надеюсь, все будет хорошо. Хотя, действительно, друзья, очень мешает шум в ушах, вот прямо вот не знаю. И вот за эти 3-4 дня, что мне плохо, я сильно опять-таки потеряла зрение. Явно чувствуется, что нагрузка на зрение. И мне придется уже покупать очки чуть-чуть сильнее, ближние. Но я как-то носила и дальние очки, но уже месяца 4 их не носила, мне уже позволяло, как-то было более-менее. Но сейчас нужно покупать и дальние очки. Так что, друзья, немножко нагрузка и на зрение пошло. Ну, не знаю, то ли это простуда мне так сильно вот меня с места столкнула, то ли то, что я вовремя не лечилась. Ну, вот как-то так. Так, ну, сейчас я сдвину камеру и покажу вам, что и как, девочки. Просто мне хотелось, чтобы... ну, как-то вам, посмотреть вам в глаза, может быть, я не знаю, или чтобы вы меня увидели, потому что, друзья, очень много пишут, что я даже не знала, что настолько будут беспокоиться обо мне, что даже заметят, что меня так долго нет. Говорят, что пишут, что, ну, многие пишут, что почему меня нету, что без меня скучно, что мы беспокоимся, где вы и что. Мне это очень приятно, друзья. Спасибо вам еще раз, повторюсь. Очень я вам благодарна. Огромное вам спасибо за участие. И мне очень приятно. Действительно, мне очень-очень приятно. И мои друзья-блогеры, и мои подписчики, все обо мне беспокоятся. Мне это очень приятно. Ну вот, как-то так, друзья. Ну ладно, давайте дальше теперь. Жизнь продолжается. Я потихонечку, вы только не обессудьте и не берите как-то строго с меня. Потихонечку приду в свое русло. Наверное, потихоньку начну что-то делать, что-то вам показывать, что у меня здесь происходит. Ну а о моем здоровье вы тоже будете узнавать. Я надеюсь, я вам буду об этом говорить. И надеюсь, то, что со здоровьем у меня тоже будет все нормально. И у нас у всех будет все нормально. Так... И, между прочим, по анализу крови мне тоже кажется, точно я не знаю, потому что к врачу мы не успели сегодня подойти, уже было поздно. И, по-моему, холестерин у меня тоже в норме, так что холестериновых бляшек мне на УЗИ сказали, что нет в сосудах, это тоже очень хорошо. Так что моя кровь должна циркулировать и поступать к моему мозгу кислород, которому его часто не хватает, и поэтому у меня вот такие вот проблемы со здоровьем. Ну все. Больше не будем ни о здоровье, ни о болезнях. Сейчас будем показывать, что мы будем делать с помидорами. Только я сейчас камеру немножко переставлю. Так, камеру я переставила. Друзья, у меня... Сейчас вам покажу свою тетрадь. Так, наверное, видно. Видите, вот такая вот большая тетрадь. Правда, обложку я уже стащила, она старая, давно у меня, с рецептами. И вот я вам сейчас прочитаю рецепт, который хотела сделать кетчуп на зиму. Тут по рецепту 6 килограмм помидор, 3 штуки яблока, 4 луковицы, ну там винный уксус и еще базилик. Это все, друзья, мною было куплено. Хотела сделать этот рецепт.
Я его делала часто. Очень вкусный кетчуп. Особенно для для пиццы. Так, хочу лоточки принести, чтобы заморозить. Так, сейчас. Сейчас, дорогие мои. Значит так. Но из-за того, что у меня помидоры попортились, я буду делать, друзья, вот отмерила помидоры, взвесила 3 килограмма. Но не сегодня, потому что у меня за эти 5-6 дней был куплен базилик и для абхазской аджики. Ну, базилик, василек, но он у меня испортился, потому что он остался у меня на улице, не положила в холодильник. Друзья, вы меня, конечно, извините, не получилось у меня. Ну, вот завтра пошлю и брашку на рынок, чтобы он купил мне базилик, и сделаю. Но хочу сделать не из 6 килограмм, как по рецепту, а половина на половину, из 3. И там посмотрим, сколько у меня получится. Конечно, будет мало, но ничего. А сегодня, чтобы совсем мои помидоры не испортились, я хочу их действительно заморозить. Помидоры у меня помыты. Так. И вот так нарежу кружочками. У меня еще есть уже замороженные, друзья, но мне кажется, их будет мало, потому что я частенько делаю пиццу и очень часто делаю запеканки. Так. Вот так вот, друзья. Корова моя обрадовалась, сегодня подоила. Дочка говорит, мама, говорит, мы, говорит, даже свет выключили, чтобы она меня не узнала. Она все равно, говорит, знала, что не ты меня, что не ты ее доешь. Я говорю, конечно, она знает. Она уже по рукам знает, что не я ее даю. Все, мое хозяйство тоже было довольное, радое. Конечно, Ибрашка смотрел за ними, но за Ибрашкой тоже нужен глаз. Вот так вот. Друзья, ой, как, знаете, не хотелось сидеть, не хотелось болеть, хотелось быстрее встать, идти. Не люблю. Я не знаю, как люди ничего не делают, сидят, всегда об этом спрашиваю сама себя. Неужели им не надоедает постоянно ничего не делать? Не хочу сказать, что я хорошая хозяйка или еще что-то, но просто вот у меня не бывает терпения лежать, сидеть. Тем более, когда тебе еще некомфортно, когда, в принципе, так болеть-то сильно у меня ничего не болело. Но вот это муторное состояние было тоже. Но в действительности, вы знаете, мне не было так одиноко. Я не была одна со своей болезнью, потому что очень много людей вышли со мной в личную связь. И именно подписчиков, я вам всем благодарна. Хоть, может быть, я и не всегда отвечала всем сразу, тем более, но все равно проходило время быстрее, когда я общалась, разговаривала. И мои друзья, подружки, блогеры тоже меня очень сильно поддерживали. Все время спрашивали, что и как. Так что я не была одинока. А это самое главное. Ну и, конечно, мои подписчицы, которые очень-очень волновались за меня. Так, ну вот, друзья, я не буду вас больше томить сильно. Так, вот такие вот лоточки, я не знаю, у вас продают или нет, для заморозки. Мы с дочкой, ну, и с дочкой, и другие люди, конечно, тоже, видите, вот так это, если поставить их в разных направлениях, они друг с другом не соприкасаются, очень удобно здесь что-то замораживать. Мы, в принципе, замораживаем всегда пельмени, манты, голубцы, ну, вот все эти полуфабрикаты замораживаем вот в этих лотках. Очень удобно, и помещается их много. Так что, если они у вас там есть в продаже, приобретайте. И вы знаете, я очень жалела, что... Ну, хотя у меня даже и жалеть, если даже не жалела, времени-то и не было.
когда есть время, нужно все-таки что-то замораживать, чтобы у тебя были кое-какие полуфабрикаты, чтобы не, если вдруг даже заболел или еще что-то, чтобы достал там, или мальчик достанет, или сестра достанет. Приготовила, сварила кое-что, пельмени или манты, или те же голубцы. Если есть заготовки, заморозки, то это очень удобно. Вот немного мне станет лучше, я обязательно все это сделаю. Так, ну все, пока отключусь, потом покажу вам весь мой объем работы. Так, 3 лотка я уже наполнила. По-моему, остальные лотки у меня в том морозильнике, в котором дочка поставила замораживаться манты. Сейчас котлеты заморожены, сейчас их в кулечек сложу. Так. Дочка, я вам показывала еще утром, сделала котлеты. Она 2 лотка, правда, сделала. Она их делала вчера еще. С одного лоточка сестра моя еще вчера вечером нам пожарила. Так. Сейчас сложу котлеты. Кулечек. Немного помидоров осталось нарезать. У меня там сейчас еще, если вы помните, я недавно замораживала томатный сок оставшийся. Выну, переложу. Мне дочка почистила всю мою стенку кухонную и внутри. У меня там был бардак, просто не грязно было, но бардак, когда я что-то делала, спешила, и специи ставила куда попало, и крупы, и все такое у меня стояло, как попало. Она мне сделала там порядок, навела. Так. Все. Теперь томатный сок немного компактный. И уже когда буду что-то делать, закинула и все. Очень удобно. К борщу или к лагману, хоть куда. Где нужно добавлять помидоры. Так, друзья, у меня были другие кулечки. Сейчас, минуточку. Так, вот эти кулечки сложу быстро сюда. Все-таки с вами интереснее работать. Зная, что меня кто-то смотрит, кому-то интересно, зная, что я хотя бы виртуально, но я не одна. Мне даже бывает интереснее работать. Не знаю, как вам. Все мои знакомые девочки, блогеры тоже меня очень сильно поддерживают, как я уже сказала. Интересуются, звонят, пишут. Спасибо вам огромное, девочки. Я вам так и в личку писала, говорила. И не устаю. И больше, и так не устаю переговорить. Не устану, вернее, говорить, благодарить вас так. Давайте я вот так вот разрежу, наверное. Благо дело, у меня есть большой морозильник.
все это сложить. Надо купить тыкву, друзья, пока она сейчас дешевая. У меня своей было мало, 2-3 маленьких тыковки только. И тоже отварить и заморозить. А то скоро приедет мой старший сын. Он очень любит лепешки с тыквой. И я сама тоже люблю. И уже, если честно, пока сидела, я же, в общем-то, не лежала, а сидела на кресле. Мне даже лежать было неудобно. Я так полулежа на кресле смотрела, но долго смотреть тоже не могла. Координация движения и скорректировать тоже как-то, вот, знаете, сфокусировать зрение тоже не получается, когда вот такое обострение у меня бывает на давление. Что и смотреть, и телевизор, и телефон тоже мало получалось, но я все равно старалась, как-то смотрела разных блогеров, разных этих, в ютубе разные программы, и там, так, ну, я потеряла мысль, что я хотела сказать. Все, так, ответки. Теперь помою эту формочку. Видите, я забыла мысль, которую хотела что-то вам сказать. Вы, друзья, меня извините. Вот видите, насколько у меня память пропала из-за этих вот артерий. Что-то мои перепелки разогнались. Наверное, пить хотят. Так. Жалко, забыла, что я хотела сказать. Так, никак у мамы давление тоже не устаканится. Заодно и к ее врачу подходила позавчера, когда обращалась у нас в амбулаторию. Увеличила она дозу ей для давления, которое принимает препарат. И сказала, если в течение 3 дней все равно будет подниматься давление, написала еще какой-то препарат, чтобы я его подключила. Ну вот, скорее всего, завтра его придется подключить, потому что 3 дня уже прошло. Но давление у мамы не нормализуется, оно все равно повышается. Даже 220 поднимается. Не знаю, что это такое. Но этот ковид, друзья, конечно, не дай Аллах. Боишься позвать родственников, боишься куда-то пойти, боишься, что кто-то придет, боишься кого-то заразить или сам заразиться. И этот страх все-таки очень неприятно. Вот насколько я хотела, когда была вот в таком состоянии, мне так хотелось с внучечкой посидеть, немножко с ней поговорить, там, или чтобы она просто даже побегала, чтобы не было так как-то, не так муторно было, но боялась, чтобы она пришла. Если даже не было ковида, у нас и так была простуда. Но не знаю, друзья, почему-то у нас не взяли анализы. Вот я удивляюсь этому. Сама же напрашивалась даже, но врач сказала, я не вижу никакой необходимости вам делать этот тест. Почему она нам не назначила? Так, все, дорогие мои помидорчики, я закончила. Так, это пока оставлю сюда. Это тоже. Вспомнила мысль. Смотрела разные каналы кулинарные, и мне так захотелось галушки с мясом. Их мне сегодня дочка приготовила. И еще мне захотелось очень лепешки с тыквой. Я смотрела. Прям так хотелось их приготовить, но я не могла вставать. А дочке я не стала говорить, потому что
Она, во-первых, их не делала никогда. Потом, думаю, будет еще бедная стараться их делать. Вот что я забыла. Мысль вспомнила, дорогие мои. Так, все. Вот смотрите. 4 лотка помидор. Видите, заморожу. Так, у меня морозильник в том доме, в новом доме, на кухне, в которой нет еще ремонта. Это мои новые подписчики, наверное, не знают, что у меня еще сделана кухня. Под кухню комната большая, но пока не могу ее довести до ума. Но надеемся, будем надеяться с вами, что кухня у меня будет сделана. И мы будем справлять новоселье с вами в новой кухне. Я давно мечтала о большой кухне. Комнату большую мне построили, но пока обустроить не получается. Ничего. Теперь я знаю, что ничего не стоит больше, чем здоровье. Были бы мы здоровы, и кухня будет, и все будет. Так, друзья, ну сегодня такое, знаете, не очень-то полезный, как бы сказать, не очень... Так, друзья, и вот 4 лотка. Я просто подняла немножко побольше помидор. Сейчас я их туда поставлю, как я сказала, в новый дом. Дорогие мои, у меня очень много новых подписчиков. Даже у меня подписывались, шли подписки даже в то время, что я сидела, не работала. Эти 6 дней, 7 дней. Я вам очень благодарна всем своим новым. Старым, конечно, и так благодарна. Всем и новым, и старым, всем моим подписчикам я очень благодарна. Извините за сегодняшний ролик, он, конечно, не очень полезный, не очень познавательный. Ничего интересного я вам не показала, ничего интересного я вам, наверное, не сказала. Но за сегодняшний ролик, я надеюсь, вы меня простите, дальше будет немного интереснее. Я постараюсь, по крайней мере, соберусь больше силами, более приду в порядок. С вашей помощью, с помощью Аллаха, конечно, сначала. И надеюсь, я больше не буду с вами больше надолго расставаться. Я поняла, что вы меня любите, я поняла, что вы меня уважаете. Я вас тоже очень люблю, очень вам признательна, очень вам благодарна. Ну и будем дальше жить. Берегите себя, всех вам благ и милости вам Аллаха. Ну, на этом сегодня все. А завтра уже будет новый день. И будем рады новому дню, и будем благодарны Богу, будем благодарны Аллаху за то, что мы можем радоваться новому дню. Всех вам благ.